Что люди приносят сегодня? Приносят, да не только Приносят все. Точные обороты, они растут. Э, нужна и нужна форма. Вот это, по сути дела, полки под формой. Которая здесь будет сортироваться и отправляться. Отправляются большими контейнерами. Несколько коробок. Особенно меня интересует вопрос, как возникла идея организовать производство по обуви, потому что вот в этом плане ты один такой организатор производства. Если помогать люди... мы помогали, помогать мы помогали еще со времен ноября, со времен студенческого майдана, потом участвовали были на Михайловской, потом помогали майдану, когда он вернулся на майдан потом я стал самообороны, соответственно, мы помогали, там, собирали как-то поддерживать. То есть я сам был в составе самообороны, и среди знакомых собирали как-то помощь организовывать. А после Майдана, ну, то есть я на институтской был ранен, получается, выпал из самообороны, выпал, и, и сот, сотни уже больше не было. Вот, и... После Майдана, после февраля поддерживал ребят, то есть тех, кто был ранен на Майдане, Потом, когда 15 марта была сформирована Нацгвардия, mm -hmm. туда, ну, то есть она была сформирована на основе сотен самообороны, сюда ушло много наших ребят, поддерживал этих ребят, одевали их, экипировали, как-то, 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 как, -то, как, -то, как, -то, как -то. Тех из них, кто в конце концов остался в батальоне и уехал на восток, сперва в Павлоград, а потом в Славянск. Естественно, не могли бросить. И, по сути дела, мы полностью одевали, обували вот, Эти дво... вот этот месяц, который они были до ротации. Мы им покупали бронежилеты. Сейчас одну секунду. И, если, например, показать показательное фото, где мои бойцы с моей самообороны, и на них от того, что дало государство, только автомат. А все остальное, бронежилеты, рации, фонари, форма, обувь, трусы, носки, перчатки, наколенники, налокотники, дополнительные магазины к автоматам. Ну и понятно, продукты, это все покупалось. Я сам возил, мы туда славялся на блокпост. Ну, поступление превышает, чем мне надо. То есть я своих уже... Мы были как рейнджеры, как рембы. А за обувь я даже не знаю. Не помню, не знаю, как, как, как вышло на обувь. И получается... Мы знаем, что в армии проблемы с обувью. Да, реально. да, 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 да. И... Вот, и, мы, и мы делаем, мы делаем, мы заказываем, мы шьем обувь, облегченные ботинки потому что большинство из тех, кто в добровольческих батальонах, в первую очередь, кто добровольческий, да и резервисты, это люди, вчерашние студенты, менеджеры, там, кто угодно, только не вояки, которые привыкли к перцам, к суровым, тяготами лишения. и Им тяжело, в нормальных боевых ботинках тяжело, поэтому мы им делаем облегченки. Пытаемся наладить производство, пытаемся наладить производство, да. на сегодня мы их э, поставили порядка 800 пар уже поставили на следующей неделе 3, 3 запорожских производства нам должны отшить 1700 ну до 2000 пар это то что мы должны получить с трех запорожских производств и я надеюсь что мы полностью дообуем мой первый батальон второй и бригаду годовета 25, А в чем они сейчас обуты? в чем? обуты кто в чем? И, ну понятно, что эту обувь мы расценим как перзац, что эту обувь на сейчас, чтобы было во что обуться сейчас, чтобы парни не убивали себе ноги, чтобы они носились в легком. У нее есть недостатки, она может быть недостаточно прочная, но она, легкая, легкая и практично, чтобы отслужить там 2-3 недели, месяца, да, служит у нашего солдата, как и у любого солдата, должна быть не одна пара обуви на два года службы, а должно быть три, четыре, пять пара обуви. То есть вот это вот эта обувь мы рассчитываем, что вот, вот, эти два месяца лет она отслужит. Если а то будет продолжаться, мы уже готовим, шьем кожаную полностью обувь. Если будет видно, что затягивается, конечно, мы до осени уже разработаем зимнюю обувь. Чтобы Сейчас кто финансирует ä, производство? Взносы. За счет волонтерских пожертвований, да? Волонтерские взносы. Да. Основная предоплата, то, что сейчас предоплата, это, по сути дела, личные деньги. Личные деньги для того, чтобы сделать вот этот вот... Потому что пока мы заказывали там 200-300 пар, оно... Ну, это, это было ничто, поэтому пришлось вот заказать на одном производстве тысячу, на другом 500, выйти, чтобы в общий тираж Общая партия за две недели была 2000 пар, чтобы разово закрыть потребности, то таких взносов нет. Это большей частью личные деньги. Личные, заем... а, личные заемные деньги. Вот этот дизайн обуви разрабатывался от тебя это... или он уже был до стандарта есть там есть такой ботинок, есть такой ботинок, я согласился, что да, мне этого хватит, мне это хватит, только шейте, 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 не останавливайтесь, шейте. Сейчас не то время, чтобы перебирать. Да. Чтобы... Сейчас, сейчас мы требуем только, чтобы шили, чтобы шили, чтобы делали количество. Чтобы обуть ребят сейчас. Обуть ребят сейчас. Хороший ботинок, то есть понимая, что хороший ботинок, натовский ботинок, стоит 2-3 тысячи, тысячи гривен, поэтому наши 200 гривен за ботинок, если он прослужит месяц-два, это спасает ребят сейчас. А через месяц-два мы соберем еще день и еще раз обуем. Если надо, мы еще раз их обоим, потому что это наши ребята, и ну, они не готовы, не готовы служить в боевых ботинках боевых там грубых ботинках они не готовы они с тапочек, из с сланцев из кроссовок перебывают. персонал который у меня работает на зарплате в магазине больше большую часть они заняты именно вот подготовкой экипировкой подгрузками приемами а когда надо что-то много делать что-то шить чинить собирать пасовать то по ну, помощи с фейсбука приходит из Фейсбука же в основном и финансирование какое-то, ну, я говорю, что пока что Тех, тех, средств, которые приходят с Фейсбука, нам, нам не хватает. Это личные деньги. Хорошо. Ну, просим тогда всех наших зрителей подписываться на сообщения Андрея Хлебореза. Он э, сообщает о своих потребностях в Фейсбуке. И, э, возможно, у вас будет возможность э, или что-то ему привести, либо финансово помочь, либо просто прийти, вот как сегодня, э, вот то, чем мы занимались э, в течение дня. Помогали из, просто из этих отходов, допустим, вторичных филоматериалов, сделали отличные стеллажи, э, на которых можно будет складывать ту же самую обувь и ту же самую униформу, которая нужна для, э, для армии. Ну, то есть это склад, как да. перевалочная база, потому что будут большие объемы обмундирования, той же обуви, что мы могли принимать, раскладывать все и выдавать. Получается, мы урезаем свою торгову, площадь, урезаем, делаем ее складской под, под нужды под нужды отцов. Если бы мы покупали эти стеллажи, Мне это было два бы... Раза есть. Несколько тысяч гривен пошло бы бы. Так пошло бы. Mm -hmm. Благодаря помощи волонтерам. Что бы мы делали без помощи, да? Хорошо. Спасибо. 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 Спасибо.